Испокон веков отношения между поляками и русскими были напряженными и открыто враждебными. Как же появилась польская нелюбовь к русским и России? Русско-польские отношения не заладились еще с давних времен. Первые походы на Польшу приходятся еще на времена существования Киевской Руси. Тогдашние конфликты заключались в основном в приграничных спорах, однако после татаро-монгольского ига под польское владение попадают многие земли древнерусских княжеств, влияние на этих землях серьезно увеличилось подписанием Люблинской унии и созданием Речи Посполитой. В средние века Россия и Польша уже становятся главными врагами в регионе, а предметом спора становятся русские земли. По сути, борьба идет за наследие Киевской Руси. Также борьба усугубляется религиозным контекстом православного и католического мира. Польша выступает в роли защитника католической Европы. Этот фактор стал крайне важным на пути присоединения земель Речи Посполитой к России. К примеру, поводом для казацкого восстания по большей части стало религиозное притеснение. В 16-17 веках Речь Посполитая представляла серьезным противником для России. Польские войска даже оккупировали Москву во время смуты. Однако 18 век стал последним для Польши в буквальном смысле. Речь Посполитая попадает под влияние России, в стране появляются пророссийские сторонники, отстаивающие русские интересы. В ходе этого в Польше разгорается фактически гражданская война, а заканчивается она военной интервенцией Австрии, Пруссии и России. В конце 18 века проходят 3 раздела Речи Посполитой, в результате которых польское государство исчезает. Наибольшая часть бывшей Речи Посполитой достается России. Для поляков это стало национальным унижением, а главным зачинщиком всего этого стала именно Россия. Шанс на возрождение польского государства произошел уже во времена Наполеона, однако его триумф продлился недолго. Несмотря на зависимость территорий, изначально царство польское имело множество свобод. У поляков была собственная конституция и даже армия. Однако на протяжении всего 19 века права только урезались, что и приводило к восстаниям. Заведующий вторым домом Старсобеса был застенчивый ворюга. Все существо его протестовало против краж, но не красть он не мог. Он крал, и ему было стыдно. Он крал постоянно и постоянно стыдился. Свет не видывал еще такого воришки.